Скажи нам три слова, с которыми у тебя ассоциируется фаро. Фаро? Ну, наверное, прежде всего это позитив, любой танец несет. Какое-то удовольствие, и фаро в частности. Второе, наверное, Бразилия, ассоциация, разумеется. А третье? Третье, наверное, мир. Потому что фаро охватывает весь мир. Солнце, легкость, веселье. Любые три слова. Красота, драйв и любые три слова. Танец. Амор, felicidade, descontração. Отношения. Музыка. Танец. Сочи, боял я с тобой. Нежность, отношения. Близость. Peace, love and harmony. Прости, Саша. Матерный, если вырезать, если останется там меньше слов, это хорошо. Фуро – это офигеть, какой танец. Диверсион, sair do mundo и trabalho. Passion, contact and freedom. Танец. На второй. Девушка и третий. Лет. Зажигательные, близкие, обнимашки. Фуро – это музыка, это радость, это люди. Алегрия, симпатия и энергия. Танец, Бразилия. Удовольствие. Нордест, Норд-Ист в Бразилии. The music of our who's the machine who's still growing and making people move and the passion. Танец, ноги, цепи, обнимашки. Joy, amusement and happiness. Love. Another language. And for me now it's religion. Фаро. Нежность. Любовь. Страсть. Sereno, serena. Pés descalços na areia, na beira do mar.